Решением Верховного Совета будет уменьшена налоговая нагрузка на предприятия обувной и химической промышленности. С этой инициативой выступил Петр Посад. Он предложил на три ближайших года для представителей этих подотраслей вдвое сократить размер налога на доходы организаций. По действию льготы попадут не все предприятия. Во-первых, в 2015-2017 годах организация не должна выплачивать дивиденды. Второе требование связано со стопроцентным реинвестированием чистой прибыли, полученной в этот период. Третье ограничение регулирует взаимоотношения с контрагентами, зарегистрированными в офшорах зонах. Сумма экспортно-импортных операций с ними не может превышать 5% от общей суммы. В конце ноября документ был принят в первом чтении. Несмотря на это, правительство, ссылаясь на отсутствие своего же заключения, настаивало на снятии вопроса с повестки дня. Председатель профильного парламентского комитета Олег Василатий отметил, что данный законопроект не относится к числу тех, что не могут быть рассмотрены и приняты без учета официального мнения исполнительной власти. Речь идет о следующем годе. Бюджета еще на этот год нету. Поэтому в данном случае мы можем даже рассматривать без заключения проекта. Это в рамках закона. Почему в рамках закона? Во-первых, значит, это будущий год. Раз. Во-вторых, при рассмотрении проекта бюджета, я был на заседании комитета, предусматриваются суммы, которые идут на уменьшение. Так что в бюджете следующего года этот вопрос решен но стоит вопрос принципиально еще о судьбе отрасли мы об этом говорили это порядка трех тысяч работающих только непосредственно в отрасли с, со смежниками это три с половиной тысячи человек это порядка 12 14 тысяч занятых в семьях и так далее вопрос если мы рассматриваем промышленную концепцию промышленной политики которая сейчас концептуально стоит вопрос. Сохранять отдельные отрасли, традиционные отрасли, которые здесь, или в результате вот различных подходов мы можем привести к тому, что мы потеряем данную отрасль. На протяжении многих лет ставка налога на доходы для предприятий отрасли, которая является не только исправным налогоплательщиком, но и стабильным работодателем, гораздо выше средней по промышленности, на данный момент в 2,5 раза. В нынешних условиях говорить о развитии этого социально-экономически значимого сектора не приходится. Мало того, велик риск, что однажды согнувшись под налоговым временем отрасль уже не поднимется. В аналогичном положении находится и химическая промышленность. Цена вопроса – 14 миллионов рублей. Но потеря важных сегментов экономики обойдется государству гораздо дороже. Реально оценивая ситуацию, парламентарии, невзирая на протест правительства, приняли законопроект во втором окончательном чтении. Дело за подписью главы государства.